Чувак, просто забудь о своей эффективности. Просираем конкретно. Вы себе что-то прокручиваете, что-то рефлексируете, и вот все это жутко пожирает вас. В общем, друзья, сегодняшний видеоролик будет касаться нейроресурса. Что это такое вообще? Да? Нейроресурс — это силы вашего мозга потреблять информацию и ее использовать. То есть, если мы проводим аналогию с компьютером, это как ваша оперативная память. Вот примерно по такой же логике работает ваш нейроресурс. И давайте я вам вкратце объясню, для чего нужно вообще сейвить. При неграмотном распределении вашим нейроресурсом у вас нет сил что-либо делать. То есть вы проснулись, вы его просрали на всякие разные вещи, я чуть позже объясню, что это за вещи, либо в течение дня. И под вечер все, вы тупо уже никакой. В этом видео я вам расскажу про то, как распределяться своим нейроресурсом, как снизить расход его, да, на всевозможные вот такие микромоменты, из которых складывается просто такой огромный шар. Мозг — это самый энергозатратный орган. К слову, в состоянии спокойствия он потребляет примерно 9% от общей энергии. И в состоянии вашего активного мышления он потребляет уже, ребята, в районе 25%. То есть это очень не маленькая сумма. Давайте будем объективными с вами. И какой же вывод мы из этого делаем? Как вы думаете? Вы можете забыть о вашей продуктивности вообще абсолютно, потому что вот именно грамотное распределение данным вам ресурсом и приводит к тому, что вы получаете наибольший результат при наименьшей возможной энергии. Наша эффективность максимизируется только в этом случае. Также скажу так. Нейроресурс достаточно сильно связан с дофамином. И можно порой путать эти вещи. Это все, по сути, на самом деле своего рода условности, которые немножко упрощают объяснить, что есть что. Чувак, просто забудь о своей эффективности. Ты неправильно им распределяешь. Забудь о своей эффективности, о своей продуктивности, о том, что я стану самым успешным человеком во всем мире. Нет, эти люди максимизируют свою эффективность, и только так. Как мы его с вами, дорогие друзья, растрачиваем? Просто просираем конкретно. Скажем так, это любая, по сути, умственная деятельность. Насколько вы поняли, да? То есть мозг самый энергозатратный, да, орган. Соответственно, что мы просираем очень много нашего ресурса именно во многом благодаря этому. Наш организм — это крайне ленивое существо. Если есть возможность что-то не делать, он не будет вас стимулировать к тому, чтобы это делать. Если речь идет о угрозе выживания, то это совершенно другое дело. Когда мы делаем выбор во многом. Выбор и еще раз выбор. Вы приходите в магазин, вы такие: ой, а что бы мне выбрать в этот раз? Может быть вот это, а может быть вот это. Вот я тут еще почитаю сзади упаковочку, что на упаковочке написано, да. Вот это вот все, это крайне сильно тормошит ваш мозг. Он кипит, он видит эти яркие этикетки, обложки. Это в том числе, кстати, где очень сильно растрачивается ваш нейроресурс, это торговые центры, друзья. Все яркое. А яркие цвета, как вы понимаете, что? Это на самом деле крайне неестественно. То есть, если мы посмотрим на какой-нибудь манго, да, оно там яркое и так далее, но это, понимаете, это крайне редко, чтобы что-то было ярким. Потому что что-то яркое означает, оно должно цеплять наш взгляд. В основном в природе это серый, черный, коричневый, зеленый, голубой, может быть, еще. Все, красный такой супер яркий, желтый сверхяркий, оранжевый, еще что-то. Это может быть, знаете, какие-то цветы, но в торговом центре у вас играет музыка на заднем фоне.
У вас все, вот этот вот цвет, понимаете, он неестественный. Вы, чтобы увидеть такой цвет в реальной природе, это, я не знаю, нужно в Африку ехать, понимаете? А тут у вас в минутной доступности возможность вообще покрасоваться всеми этими цветами. В том числе эти цвета встречаются где? В вашем телефоне. Поэтому делайте вывод, друзья. Также этот выбор касается не только продуктов. Это какой фильм вы сегодня хотите посмотреть или сериал, а чем бы мне сегодня заняться. Что нужно делать, чтобы максимизировать свою эффективность. Понимаете, что нужно делать? Грамотно распределяться. Как это делать? Предельно просто. Совершайте минимум выбора в течение дня. Это крайне сильно расходует его. И вы понимаете, я не знаю, замечали вы или нет, но вот когда люди ходят по торговому центру или в магазин, да, за продуктами, у них просто они выходят зачастую уже как такие вялые немного, да, потому что вы думаете слишком много относительно тех вещей, которые совершенно не важные, и их точно можно спокойно отставить куда-нибудь в сторонку и не акцентировать на них свое внимание. Что делать? Список покупок. Заранее выписали все, что вам нужно. Идете в магазин, покупайте только по нему, не рассматривайте там то, а если вот это. Нет, все, четко по списочку пробежались, быстренько все нужно купили и бежите оттуда, пока еще у вас энергия есть. Я вам как раз таки в скором времени покажу, как я разгрузил свою оперативную память по максимуму, чтобы когда я работал за столом, меня ничего не отвлекало и оставались только самые важные вещи. Я тоже буду прикладывать там фотографии, вы все увидите, как, собственно, на своем примере я в том числе разгрузил свою оперативную память. Ведь нейроресурс — это и есть та самая оперативная память, и чем больше вы его разгружаете, тем больше у вас есть его на то, чтобы заниматься какими-то делами, на то, чтобы сидеть там, я не знаю, в компьютере и монтировать ролик тот же самый или еще что-то подобное. Стиль Баухаус, что это такое? Это, по сути, минимализм, где используются наиболее простые геометрические формы. Квадрат, треугольник, круг, и уже из них составляются какие-то другие объекты, как правило. Из материалов это кожа, это стекло, это камень, это дерево, то есть природные больше материалы. И чем меньше, тем лучше. То есть мне не удалось идеально повторить этим стилем, к сожалению, но так или иначе, если у вас есть возможность, убирайте все в какие-то коробки, еще что-то, куда-то назад, чтобы это вам не мозолило глаза. Вы действительно начинаете чувствовать себя в пространстве куда комфортнее, и то, что его вокруг вас много, у вас как пространство для мыслей появляется. И когда у вас на полке стоят только те книги, которые в ближайшее время вы должны читать, у вас нет такого, что так много книг, да, много, ладно, ну хрен с ним, да. Что там с этими книгами? Нет, вы подходите и вы видите это все. И вы видите только то, что вам нужно. Такие, ага, вот это, все, что необходимо. Значит, одну из них я возьму. Принцип эссенциализма здесь должен соблюдаться в том числе. Интересная мысль, которую я как-то услышал недавно. Тревожные люди — это те люди, которые много думают. Покажу вам, как я оптимизировал все свое пространство, да, для того, чтобы оно по минимуму грузило оперативку. Ну, во-первых, я сейчас ставлю тоже пикчу. Вы увидите, как этот стол выглядел до этого. И то, что вот сейчас видно, но мне кажется, это просто охренеть какая большая разница. Вот, по минимуму всего оставляем. Я сейчас убрал еще немножечко ручек. Вообще вот такие яркие цвета тоже не очень на столе. Да, но, скажем так, я считаю это удобным просто для себя. Дальше. Тут у меня было дохера всяких коробок и так далее. Тоже мы это все убираем нахрен. Далее. Тоже тут поставлю пикчу, как было до и как стало после. Потому что как бы это не весь мой гардероб, насколько вы понимаете. Ну, скажем так,
Здесь я взял трусы, положил, носки, мы отсортировали все, в общем. Здесь я чисто штаны поставил, здесь более спортивная одежда, здесь менее спортивная одежда. Вот. И наверху то, что я особо не ношу. А вот это вот примерно здесь половина моя, половина друга. Дальше здесь. Смотрим. В общем, тоже опять же добавки, уходовые средства всевозможные, все, что, на мой взгляд, самые необходимые вещи. И чем выше, вот там самом наверху, там уже то, к чему я не так часто обращаюсь. Вот, собственно говоря, здесь немного тоже уходовых средств, что-то подизайнить, покреативить. Тут просто ненужные учебные материалы, и там в конце еще пакеты, вот. Так что по максимуму убираем весь этот визуальный шум, скажем так. И тем самым становится куда приятнее работать и легче, и меньше всевозможных отвлекающих факторов. Тревожные люди – это те, которые много думают. Понимаете, это крайне энергозатратный процесс. И вы начинаете себе что-то прокручивать в голове, хотя вокруг вас никакой опасности на данный момент нет. И быть как бы не может, да? Но вы себе что-то прокручиваете, что-то рефлексируете. И вот все это жутко пожирает вас. Жутко просто. Еще немножко про Баухаус. Смотрите, принцип, опять же, оперативной памяти вашей. Когда вокруг очень много объектов, это знаете как, вот у вас есть компьютер, вы с ним сидите, работаете, это ваша основная цель. Но у вас на столе 10 тысяч предметов еще каких-то, тетрадка, какой-то яркий, я не знаю, там, не знаю, колонка стоит, еще что. Чем более яркие цвета, тем это больше пожирает вашу оперативную память. Это как у компьютера. У него есть вкладки, которые находятся, скажем так, в фоновом режиме и поедает меньше энергии, но он все равно грузит вас. Поэтому, ребята, эти вкладки что нужно? Правильно, закрывать. Есть еще один выход из этой ситуации. Что вы можете сделать, помимо всего прочего? Знаете что? Это медитация. Друзья, почему именно она? Я думаю, из того, что я до этого говорил, вы и сами можете понять, почему. Потому что мы не думаем. Не думаем. Медитация — это, по сути, пинг-понг с вашими мыслями. Она пришла, вы отбили, пришла, отбили, пришла, отбили, и вы фокусируетесь не, знаете, на мыслях, а вы фокусируетесь на ваших внутренних ощущениях, ощущениях вашего тела. Я не могу вам говорить, знаете, прям, что я вот такой спец в медитации и так далее. Я периодически ее практикую, но у меня нет, знаете, как-то четкая рутина. У меня есть другие вещи, которые, по сути, заменяют эту медитацию. Я беру основу, я беру то, как работает медитация, и внедряю это в другие активности. Об этом и о более подробной медитации и прочем не в этот раз. А у меня все. Бабам, нахуй.